Проводить до школы и привезти обратно – это обязанность для Любовь Оздоевой, бабушки двух внучек. С беспокойства за благополучие девочек переросло в приятное времяпрепровождение. С каждой такой прогулкой у нее есть возможность также самой понаблюдать за образовательным процессом. Это дает уверенность в том, что они не ошиблись в выборе учебного заведения. Тут созданы все условия для детей, чтобы они учились, развивались, чтобы чтобы из этой школы они выходили достойными сынами ингушского народа. Я считаю, что школа делает все для детей. У нас в школе очень много кружков. Дети могут развиваться. Если раньше приходилось детей забирать из школы и отвозить куда-то в другие кружки, чтобы дети развивались, допустим, по вокалу, да, гимнастика здесь у нас, хореография, то это все находится в этой школе. Детей никуда водить не надо. Это мнение полностью разделяют и другие родители, которые видят в школе большие возможности для своих детей. Ведь основа во взрослую жизнь у учащихся закладывается именно в школьных стенах. В центре образования для этого есть все. И дело не только в архитектурном стиле и ярком дизайне, а в том, что сам проект предусматривает особую инфраструктуру. Здесь все сделано на 5, начиная от оформления коридоров и заканчивая подачей учебного материала. Очень активно ведется учебный процесс. Даже заниматься с ними надо, когда дети приходят домой и хочется посидеть, позаниматься с ними домашним, даже нечего ему дать, потому что ребенок готов бывать сам полностью по всем предметам. Конечно же, школа очень радует. Это можно любому ребенку можно пожелать такую школу. Уникальность образовательного центра еще в том, что объект состоит из 3 учебных корпусов, где организовали раздельное начальное, среднее и старшее обучение. Образовательная программа тоже особенная – гуманитарии, биологи, математики. Детей здесь делят по талантам. Здесь же они трудятся над домашним заданием, не говоря уже о целом списке дополнительных кружков. Вокал, шахматы, дзюдо и многое другое. А учащиеся выпускных классов изучают навыки самых востребованных рабочих профессий. Прежде всего, как новая школа, сюда уделяют больше внимания, и мне кажется, что тут стало более легче учиться, так как класс вообще учителей их, и также добавили очень много разных направлений, например, биологии, квантовой. Нас сделали кванториум, то есть стало легче, можно сказать, учиться и больше направлений. У нас каждую неделю проводятся внеурочные занятия. Это готовит нас к подготовке к ОГЭ, так как у нас уже скоро будут экзамены, предстоят нас экзамены. И нам после уроков обеспечили нас еще неурочными занятиями. Это история, русский и математика, так как это основные предметы. Просторные и светлые классы, актовый зал на 750 мест, столько же в большой и просторной столовой, а также 4 спортивных зала, где школьники могут заниматься различными видами спорта. Словом, все то, что душа пожелает. Магомед Зурабов пожелал быть Петром I, так, понарошку, но с очень серьезными намерениями. Быть правителем, если не целой державы, то точно своего будущего. Занятия в школьном драм-кружке позволяют ученику не только примерить на себя разные роли, развивая актерский талант, но и потянуться в учебе. В многих сказках участвовали на 23 февраля «Экологический», «Маленький принц» и этот же Петр I. Это по окружающему миру мы тоже проходим Петра I. По чтению «Маленький принц». Мы проходим также экологические темы. Проходим про Санкт-Петербург. И наше выступление, все, что мы с него узнали, оно нам помогло в учебе. В школе делают акцент на то, чтобы учащиеся проводили свободное время с пользой. Детям нужно оправдывать доверие не только директора и преподавателей, но и своих родителей. Для этого у них есть все. Например, классы домоводства. Их здесь 2. Один для уроков кулинарии, другой для модельеров. Кабинеты химии и биологии с целыми лабораториями. Литературный класс, где не просто учат вечному, а пишут письма любимым поэтам и устраивают марафоны чтения. В этом марафоне мы раздаем каждому классу читательский дневник, и каждый класс ведет его и записывает книги, которые они читали. Также к этому марафону мы приглашаем не только учеников и учителей, а также их родителей. На уроке литературы, не считая книг, мы пользуемся интерактивной доской, где нас дают много познавательных уроков. Участвуют школьники в конкурсах и мероприятиях не только в стенах школы, но и регионального значения. Например, в классе английского языка показывают превосходное владение языком. Эти умения они с уверенностью демонстрировали на фестивале английского языка, а сегодня и на.
Уроки английского языка у нас проходят очень весело. Всех спрашивают, мы отвечаем, ходим к доске, устраиваем разные игры, физминутки. Образовательные возможности и новшества в центре – это технопарк «Кванториум», открытый в декабре 2018 года. Всего здесь действует 6 площадок, где обучаются около 800 детей от 12 до 18 лет. Их учат создавать мобильные приложения, роботов начального уровня, обучают 3D-моделированию и многое другое. Каждое направление готовит детей и помогает им определиться с выбором будущей профессии. Наверное, этому больше самих школьников рады их родители. У нас был весенние каникулы в Кванториуме, дети с 10 до 4, были проекты, что-то новое для себя нашли. Вот. И вот как-то так развиваемся, растем. Я рада каждым маленьким успехам своих детей. Если мне раньше приходилось куда-то возить детей, да, вот сейчас у меня дети, но я думаю, даже физически раньше бы я бы не смогла бы столько дать, сколько сейчас у меня дети ходят на кружки. Это те же самые вот, рисования, поделки. У меня девочка успевает, потому что она очень-очень, в принципе, все расписано у нас. Вот, и достигаем каких-то результатов. Возвели образовательное учреждение по программе создания новых рабочих мест в общеобразовательных организациях в Ингушетии в соответствии с прогнозируемой потребностях в современных условиях обучения на 2016-2025 годы. Центр образования – это один из самых крупных общеобразовательных подобного рода объектов на территории СКФО. Настоящая школа-гигант, где возможности получить качественное образование такие же большие и яркие, как и само учреждение. Благодаря руководству региона ими сейчас пользуются тысячи ингушских школьников. Жаредат Хулухоева, Адам Даллаков, Новости 24.